За 8 миллионов 300 тысяч рублей холодильник наделал очень много шума, поэтому я сюда вернулась. Хочу ответить на все основные комментарии, которые писали под этим видео. Значит, очень много претензий было к размеру морозильной камеры. Состоятельным людям, которые могут себе позволить такой холодильник, морозильная камера большая не нужна, потому что они не едят замороженные продукты. И морозильная камера нужна чисто для ледогенератора и для мороженого, и все. Поэтому вот этот размер достаточно большой. То, что касается, многие писали, что холодильник для алкашей. Холодильник точно не для алкашей, потому что первые алкаши не могут себе позволить такие холодильники, вторые, у них спиртные напитки не застаиваются, поэтому такое точно не для них. Еще один вопрос, который много писали по поводу оформления ипотеки. Ипотеку не оформляем.